Здравствуйте, друзья! Итак, сегодня разговор у нас о лабре. Лабра на усыпление. Даночка, девочке 5 лет, ушами страдает с 2 месяцев. Лечить хозяева начали с 4 лет. Абы как придется, собака места себе не находит, елозит на ушах. Хозяева устали и решили ее усыпить. Ну а мы с вами решили подарить ей вторую жизнь, без боли, без страданий. Поэтому ее быстро, спешно забрали, не дали усыпить. Ах ты лабрик! На фоне черных штанов я даже тебя не вижу. Ну, Вот, ну, вот. хозяйка вон. Я просто Ага. с тобой пошел. Что с тобой? Я говорю, ты поговори потом, говорю, погладь. Ну, он открыл, я ему забрал. Понятно. Ой, вот Давай, какие. давай. Вот мы приехали. Давай. Даночка. Так, ну-ка не ругайся. Не ругайся. А? Это она? Ну, конечно, она. Не она. Не лабра, нет? Не обращай внимания, пофиг. Иди сюда. Пошли посмотрим на кошку, посмотрим. Пошли. Так, хватит. Иди сюда. Не любят. Так, на кошку как на вашу? Да пофиг. Я говорю, кошка пофиг. Вот. Так. Уши чешем сильно, да. Приехала она из Краснодарского края. Позавчера в ночи выехала. И вот она уже у меня в ожидании приема хорошего конкретного доктора, у которой мы уже подобное заболевание вылечили у собаки Дашки. И о ней тоже были ролики. Вот уши у нас черные, причерные. Это выделение все. Очень глубоко. И это все надо будет доктору прочищать, смотреть под микроскопом. Да, маленький, да. Больно, малышу, больно. Давай я тебе вот так пока потру. Итак, друзья, собака замечательная, настоящий лабрадор, но всю жизнь живет с болью и зудом в ушах, и распирает, и тянет, и печет, и чешется. От этого очень беспокойно, некомфортно ей, просто жалко, но другой жизни она не знает. И вот мы уже у дерматолога. Обследуемся, анализы, уши в глубоком гною, даже не раскрыть до конца. Поэтому лечение начали и повторно на прием после обработок через 2 недели. Лечение – это не только антибиотик и не ушные капельки. Это правильные ежедневные обработки. Какая чернота из ушей. Ой-ой-ой. Прямо никогда, по-моему, там не прочищали. Слушай, а второе ухо не будет? Сейчас, я что-то пытаюсь бороться. Бедная, она непоседа из-за этой боли. Да, Да. Приятно, да. Ну, вон тоже. Ой, Нефть какой просто. ужас. Это нефть. Ну, я думаю, ну как так это самое, не чистили вообще даже. Вот. Еще раз проговорите, пожалуйста. У нас нет аподектоза ушного клеща, у нас большое количество бактерий коковых, гной, малосезия, грибок в огромном количестве, но хотя бы без палочек. Это хорошо, да? Да, это хорошо, потому что с палочками тяжелее лечение. Ой, как слава богу. А так, очень много серы, очень много эпителия, гноя. Ну, то есть уже понятно, что очень длительно это все, но хотя бы плюс, что не палочки, потому что палочки более устойчивые микроорганизмы, а кофе. Так что сейчас будем лечить мышку. Ой, как бедная мучается. Бедная. Не лаю? Нет, я тебя не пущу. Перестань. Какая буйная, Все, а? прекрати. Что за истерики? Мы с тобой ничего плохого не делаем. Перестань. Перестань. Какие же места-то ей ухватить, чтобы ее угомонить? Тихо. Перестань. Ты чего истеришь? Все хорошо. Моя красавица.
Дана. Дана, ты молодец. Она преднизолон в таблетках? Да, конечно. Ага. А как долго? Набирай. Каждый день будем пить? А? Каждый день? Да, но утро-вечер разобью суточную дозу. Сегодня мы поставим ей так. Угу. Набирай 1 миллилитр. Он снимет отек, да? Отек, боль, воспаление, стеноз и зуд. Мне он нужен, чтобы уши раскрылись, и вся эта гниль вот оттуда начала выходить. Угу. Запах чуяли, какой Ужасный. пошел? Это как в туалете. Боже мой. Вот там эта помойка. И мне надо, чтобы вот эта вся гниль оттуда начала быстрее выходить. Угу. Устала, да. Это вот после вот этого на полчаса, да, сейчас? Да, вот? сейчас полчасика. А и дома через- тоже так же делать? Да, конечно, также На два полчаса. этапа промываем. Два, Через да. полчаса будет болтушка лечебная. То есть сейчас она Ага. отдохнет, я сейчас болтушку сделаю, оформлю кровь, и мы зальем сразу болтушку, чтобы ей полегче было. Это на самом деле, ну то есть вещь-то распространенная, просто рецепт знать надо. Рецепт, да. Ты Дашке такое же делали тогда. Вот это и есть болтушка, да? В холодильнике храним и также шприцом вытаскиваем. Взбалтываем. Здесь 3 лекарства, да? Да, там антибиотик противогрибковый, противовоспалительный. Собаке с такими ушами нельзя жить на улице в вольере, как она жила 5 лет. Только в тепле и чистоте, тем более во время лечения сейчас. Поэтому она едет на передержку в квартиру. Цена передержки 20 тысяч в месяц с лечением, кормлением, выгулом. Плюс все анализы, прием лекарства сегодня на 19 тысяч. И дорога до Москвы, до клиники и до передержки. Итого 12 тысяч. А через 2 недели снова у доктора и корректировка лечения. Друзья, пожалуйста, не забывайте о ней, помогайте. Зовут ее Дана. Как вы понимаете, это не входило в мои планы, и эта нагрузка за гранью моих сил и возможностей. Только глубокая жалость к этому созданию. Снова и опять, наступив на себя, я за нее взялась.